Здравствуйте, дорогие друзья! В последнем своем видеоролике я вам показывала вот это растение и говорила, что его надо уже пересадить. С этим мы и займемся сегодня с вами. Это растение попало ко мне совсем недавно. Одна из знакомых выписала по почте растения. Все пришли в идеальном состоянии, скажем так, а это пришло больное. Оно было заражено трипсом. Это еще тот листик, который остался у него при покупке, скажем так. Как видите, я его специально не стала срезать, чтобы показать вам, чтобы вы действительно видели, что растение было больное. Эти листы оно уже выпустило после, скажем так, лечения. Это первый листик, который она выпустила. Ну, конечно, лист деформированный. Ну, что вы хотели? Лечение плюс транспортировка, пересадка, в общем, все до кучи. Этот лист она уже выпустила в дальнейшем. Как видите, листик уже хорошенький, ровненький. Зацвел он тоже у меня дома. Здесь у него тоже молодой росточек идет. И здесь вот скоро будет новый листик. Я хочу его пересадить в более объемный горшок, так как видите, здесь ствол. Я бы хотела этот ствол, конечно, углубить. Этот лист уйдет в грунт на первое время, но его все равно надо удалять. Сами видите, что вида у него никакого нет. Я при посадке использовала первый раз грунт второго состава. И сейчас я буду использовать также грунт второго состава при этой пересадке. Также при пересадке я использовала микоризу, добавляла в грунт. Кстати, хотелось бы очень сказать, что микориза показывает отличные результаты. Изначально мы пользовались ей только одни, проводили эксперименты. Сейчас же этой микоризой пользуются многие участники нашей группы WhatsApp. И также довольны результатами. Корневая система растений очень быстро развивается, наращивается листовая масса, растения очень хорошо цветут, плодят деток. Ну, результаты, скажем так, супер. Вот. Итак, я буду использовать вот такой вот разовый горшочек, одноразовый. Я надеюсь, что в скором будущем это растение найдет новую хозяйку, поэтому пересаживаем вот именно в этот горшок. На дно, как я сказала, грунт второго состава. О всех его компонентах есть и видеоролики, и посты на сайте. Можете зайти и ознакомиться. Я обычно пользуюсь всегда для домашних растений двойными горшками, но в этом случае у меня был именно такой горшок под рукой. Поэтому что было, в то и садили, скажем так. Так, сейчас будем аккуратненько вытаскивать это растение. Горшок здесь упругий, если его вот так вот помять, конечно, у меня здесь потребуется грубая мужская сила. У меня не хватает силы на это. Так, сам по себе грунт второго состава это очень рыхлый грунт. Ну, еще и использование микоризы дает некоторую рыхлость. Так, вот попытаюсь вам показать корешки у растения. Вот здесь у него корешок, здесь корни. И вот, посмотрите, какой жирненький, хорошенький. Так, дальше я колупать, конечно, его не буду, потому что, если честно, жалко. Он и так в свое время настрадался. Поэтому аккуратно его сюда опущу. И досыплю свободное пространство грунтом второго состава. Надеюсь, что мы не сильно потревожили с вами растения. И эта пересадка на нем особо не скажется. Вообще-то метод перевалки это самый щадящий способ пересадки. Поэтому, если есть возможность использовать именно его, то, пожалуйста, конечно, прибегайте лучше к этому способу. Утрамбовывать грунт не надо, как вы знаете. При поливе он сам осядет. Ну вот, я считаю, что пересадка у нас прошла успешно.
Опять же, грунт влажный, поливать не будем. Можем только опрыскать растение сверху обычной. Я использую обычную дистиллированную воду. Вы можете использовать биостимуляторы, если, конечно, хотите. Если честно, я отошла от их применения. Сейчас в последнее время не очень их применяю. Так, здесь есть микориза, и, по-моему, этого достаточно. Микориза, хорошие условия, свет, влажность, освещение, и все будет идеально. Растение пересажено. Ну, согласитесь, в этом горшочке оно выглядит гораздо симпатичнее, чем в этом маленьком. Со временем этот листик старый и страшненький уберется, и растение будет идеально. Дождемся, вот когда он выпустит следующий листочек. Все, пересадка закончена. Спасибо за внимание. Благодарим вам. До свидания.